Новорожденный часто чихает, что делать? Новоиспеченные родители сталкиваются с большим количеством непонятных моментов. Нужно разобраться, что можно считать нормой, а что нет. Например, мама и папа могут не знать, что делать, если их новорожденный часто чихает. Младенец чихает. Что такое чихание? Чихание – абсолютно естественный процесс, как икота или кашель. Это безусловный рефлекс, направленный на защиту организма. Причем есть он только у людей и высших животных. Цель этого действия – очищение дыхательных путей. То есть убрать оттуда то, что мешает дыханию, лишнюю слизь при насморке, пыль, аллергены. Иногда чихать хочется от слишком яркого света, резкого перепада температуры или травмы носа. Все выглядит так: ощущение зуда, щекотание в носу, глубокий вдох, прилегание языка к твердому небу, что блокирует ротовую полость. Сокращение диафрагмы, мышц межреберных и прямых. Закрытие голосовой гортани. Это все создает нужное давление внутри груди и живота, резкий энергичный выдох. Чихание очень похоже на кашель. Разница в том лишь, что в случае кашля выдох идет и через нос, и через рот. При чихе последний блокируется. Интересно, жидкости при чихании разлетаются мелкими капельками очень далеко, до 5 метров. Именно поэтому так важно прикрывать лицо рукой при этом. Причина чихания у новорожденных. Некоторые родители ошибочно полагают, что если грудничок чихает, это значит он заболел. Болезнь действительно может быть одной из причин такого действия, но не единственной. Физиологические факторы. Самое главное отличие младенца от взрослого – его несформированность. По сути, ребенок приходит в этот мир недозревшим, даже будучи доношенным. После рождения активно продолжает развиваться система его внутренних органов. Это влияет и на частоту чихания. Например, евстахиева труба у грудничка короткая. Потому при кормлении, что молоком, что смесью, ребенок может ощущать щекотку в носу. Новорожденный чихает еще в первые дни жизни в роддоме, потому что в его дыхательных путях еще есть остатки слизи, от которой нужно избавиться. Новорожденный с мамой в роддоме болезнь. У младенцев до полугода это тоже можно отнести к физиологии, так как из-за особенностей строения носовой ход загнут специфическим углом. Это приводит к тому, что все воспалительные процессы с горла на нос и обратно распространяются быстрее. Патологические факторы. Патология – отклонение от нормы. То есть о патологическом чихании можно говорить именно в том случае, когда малыш нездоров, простуда. При этом заболевание отекает носоглотка, увеличивается количество соплей. Кроме того, на слизистой скапливаются болезнетворные бактерии. Аллергия – это может быть шерсть или цветочная пыльца. Здесь тоже появляется воспаление, но уже из-за конкретного вещества, на которое возникает реакция. Подсыхающая слизь. Если слизь в носу подсыхает, образовывая корочки, это может раздражать слизистую оболочку. Внешние раздражители. К этой категории можно отнести то, что не связано с особенностью строения носика малыша, и то, что не является болезнью. Заставляет грудничка часто чихать пыль. К ней дети особенно чувствительны. Нахождение долгое время в пыльном месте даже может спровоцировать развитие бронхиальной астмы. Грудничок чихает. Переохлаждение. Понижение температуры тела ниже комфортного уровня приводит к обильному отделению слизи из носа, чиханию. Еще младенец может начать икать. Яркий свет. Слизистые оболочки глаз и носа у многих людей – это наследственная черта, тесно связана с помощью нервной системы. Потому возможна реакция в виде чихания или, наоборот, слезоотделения при чихе. Сухой воздух. Он пересушивает внутреннюю оболочку носа. Резкая смена температуры. Потому детки часто чихают, когда заходят с улицы домой, например. Что делать при частом чихании? Самое главное, что может сделать родитель, не поднимать панику. Если новорожденный чихает, нужно разобраться, почему он это делает. Проверку следует проводить по такому алгоритму: проверить носовые ходы малыша. Вероятно, в них скопилась слизь, которая мешает крохе нормально дышать, или корочки, из-за которых свербит в носу. Проверить уровень влажности воздуха. Это очень распространенная причина, по которой чихают люди. Оптимальный показатель 60%. Его покажет гигрометр. С целью недопущения пересушивания слизистой кроватку следует отодвинуть подальше от батареи. Проверить освещение, не бьет ли малышу в глаза свет. Проверить температуру тела крохи. Возможно, он просто замерз, потому чихает. Если он горячий, то это признак того, что младенец заболевает.
Убрать все возможные аллергены и пылесборники, шерсть, цветы, бортики из кроватки, мягкие игрушки, пушистые пледы. Провести уборку. Вероятно, пыли слишком много на мебели или под ней, это сказывается на самочувствии младенца. Уборка пыли важна. Некоторые педиатры считают, что повышенная секреция слизи в носике грудничка в моменты нахождения среди большого скопления людей – норма. По их мнению, это защитный насморк, болезнетворные бактерии смываются со слизистой, не успевая навредить. Чихнуть несколько раз – еще не повод для беспокойства, если младенец при этом здоров, у него нормальная температура тела, аппетит и самочувствие. В случае, когда у ребенка явно начинается какая-то болезнь, важно сразу правильно среагировать на это, обильно поить грудным молоком или смесью, водой. Удалять из носа слизь. Пользуются для этого ватной ерундой или назальным аспиратором. Для размягчения корочек используют жидкость для промывания во флаконе со специальной младенческой насадкой. Назальный аспиратор для новорожденных. Внимание! Промывать нос грудничку нельзя. Излишнее усердие в данном случае приведет к развитию отита, из-за физиологии вероятность его появления высока. Допускается лишь аккуратно орошать носовой ход. Причем кроху кладут на бок, прочищают ту ноздрю, которая оказывается выше другой. Носик распылителя флакона направляют к носовой перегородке. Сильно тянуть сопли аспиратором тоже нельзя. При заложенности носа используются судосуживающие средства, допустимые по возрасту. Увлажняют воздух. Если младенец столкнулся с вирусом или бактерией, на пересушенной внутренней оболочке носа они будут жить дальше. Одно из свойств секреции там – защита, создание барьера от патогенных микроорганизмов. Проветривают. Вирус попадает в воздух при чихании. Тем более, что прикрывать нос рукой кроха еще не умеет. После он вдыхает эти вирусы назад. Обязательно нужно проветривать помещение, где лежит заболевший. В случае повышения температуры ребенку до года обязательно вызывают скорую помощь, сопровождается это чиханием или нет, а также дают прописанные врачом жаропонижающие препараты. Нурофен, жаропонижающий с ибупрофеном с 3 месяцев, норма в 2 месяца. У детей в разном возрасте норма температуры разная. У двухмесячного малыша естественный показатель около 37 градусов. Причем утром он может быть прохладнее, к вечеру погорячее. Если у новорожденного частое чихание, притом температура тела до 37 градусов, хороший аппетит и самочувствие, волноваться не стоит. При показателе градусника до 37,5 градусов вечером еще пока поводов для волнения тоже нет. Однако за состоянием чада нужно следить. Если температура будет повышаться дальше, следует вызвать врача. 37 градусов тепла для тела крохи будет считаться нормальным вплоть до полугода. У 6-месячного малыша терморегуляция уже нормализуется, и стандартный показатель тоже будет 36,6, как у взрослого. Что делать нельзя при чихании? Когда чихает грудной ребенок, родители волнуются. Никому не хочется, чтобы чадо болело. Иногда это волнение приводит к необдуманным, вредящим малышу действиям. Есть ряд запретов, которые следует соблюдать в таком случае: не использовать медикаменты для взрослых. Все растворы, капли и спреи для младенцев должны дозироваться строго по возрасту. Превышение концентрации действующего вещества опасно. Не закапывать в нос не предназначенные для этого жидкости. Например, многие мамы лечат детский насморк грудным молоком. Это вредно, питание для младенца становится отличной пищей для вредных микробов. Не лечить кроху антибиотиками самостоятельно. Такие сложные медикаменты должен назначать только врач и никто другой. Их пьют только при бактериальном поражении и строго по назначенному педиатрам курсу. В противном случае легко выработать резистентность на антибиотики и нанести вред внутренним органам малыша. К сведению, по мнению педиатра Комаровского, причин лечить насморк такими лекарствами очень мало. Точнее, они встречаются крайне редко. Более 90% причин частого чихания – вирус, который ничем не лечится, а не бактерия. То есть болезнь побеждается исключительно силами иммунитета. Все, что могут сделать мама и папа: поддержать детский организм, оказать симптоматическую помощь. Евгений Олегович Комаровский: не использовать эфирные масла, растирание, ингаляции. Без консультации со специалистом для грудничков это запрещается. Мама может не знать, какой ингредиент разрешен в этом случае, какой запрещен. Незнание может причинить вред младенцу.
Когда обращаться к врачу? Если новорожденный ребенок чихает, это еще говорит о патологии. Потому это не повод сразу же обращаться к врачу. Внимание специалиста необходимо, если выяснить причину не удалось. То есть мама перебрала все варианты, очистила детский нос, убрала пылесборники, увлажнила воздух в помещении. Но ее малыш все так же продолжает постоянно чихать. Есть подозрение на аллергию. В таком случае педиатр проконсультирует родителя сам, по необходимости перенаправит к аллергологу. Вероятно, придется сдать аллергопробы. Ребенок заболевает. Симптомы этого: малыш вялый, капризный, отказывается от еды, много спит. Возможно, хрюкает носом или начинает кашлять. Температура может быть при этом как уже повышенной, так и еще нормальной. Если грудничок часто чихает, это повод для родителей внимательнее присмотреться к его самочувствию. Возможно, причина кроется в чем-то простом, что легко устраняется. Или дело серьезней, тогда нужна консультация педиатра. Видео